несколько лет продолжат так выступать, они эту приставку своему тренеру принесут. 170 сантиметров, показал вес 83,6 килограмма. Его базовый стиль Ушу Саньда. Профессиональный рекорд 4 победы, 0 поражений. Представляет клуб Гарден Танк Тим из Махачкалы, Республика Дагестан, Магомед Мурат Хасаев. Его соперник красному углу, ему 20 лет, рост 179 сантиметров, вес 83,8 килограмма. Его стиль ММА, профессиональный рекорд 5 побед и 1 поражение. Представляет клуб Ахмат из Чеченской Республики Иса Килаев. Рефери Георгий. Правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем мои команды. По затылку, по позвоночнику не бьем. Покажите красивый бой, пожали руки. Пошли с полгла. Ну что ж, первый представитель Ушу Саньда сегодня в нашем турнире. Мастер спорта. И это вдвойне обязывает. Хотя уже втройне. Я хотел сказать вдвойне до этого. Соответственно, мы можем увидеть, что хорошую работу рук и, главное, большое количество ног тоже и большое количество ударов с разворота. Саньда — это чуть ли не главная школа по всевозможным ударам с разворота. Ну, в первую очередь, конечно, Ушира, бэкфист. Насколько я помню, в Саньда локтем все-таки бить нельзя. И сейчас справа кросс был. Чуть не дошел до цели в исполнении Магомеда Мурада. Отличительной чертой сандаистов от всех остальных представителей ударных видов единоборств то, что там можно делать переводы. И так подсек сейчас хорошо, и левый еще чуть-чуть зацепил, и Сакилаев соперника. Очень много мы сегодня видим вот этих высекающих лоу-киков. Это приятно видеть, потому что появились они в таком широком употреблении сильно недавно. Поджимает Хасаев своего соперника. Есть некоторое ощущение, что он поопытней. Вот, возможно, любительская база тут сказывается. Он как-то поувереннее себя пока ведет. Дагестанские спортсмены всегда очень богатым бэкграундом имеют. А здесь справа сейчас выбрасывает здорово Килаев. Фронт-кик блокируем. Попытка перевода. И есть перевод. Не самые характерные для сандаистов. Они чаще проходят в одну ногу, чем две. Но здесь была попытка пройти именно в две ноги. Пока без результата. Но все еще вполне себе может быть. Сил еще много. Это первый раунд. И теперь и поменялись. Килаев. Попытка перевода в его исполнении. Соединяет ручки. Соединяет, да, руки прямо перед упрощает задачу. И бросок. Не совсем получился амплитудный, но и не совсем пока получается обойти. Может, стоит пытаться влево бросить. Тут момент ключевой в том, чтобы в итоге остаться сверху. Лучше даже сбоку. Да. А вот здесь сейчас. Ну, да, если он налево бросил, может быть, и как раз таки вот сбоку он сумел бы зайти. Здесь попытка удушающего. Ну, сетка немножко помешала. И вообще. Насколько есть там удушающий, мне трудно сказать. Хотя, по-моему, там есть он без. Обратить внимание, без руки, чисто шею взял. В принципе, вполне может быть. Но вот насколько я здесь вижу, пока Иса чувствует себя нормально, по крайней мере, с этого ракурса не видно, чтобы у него были какие-то... глаза не закрываются. Да, он моргает. Пытается просунуть подбородок. Видимо, у него все более-менее нормально. И обратите внимание, Магомед Мурат все-таки больше руками тянет, а не спиной. И он сейчас как раз-таки рискует очень сильно забиться. Да, могут подсохнуть руки, это скажется и на ударной технике. А вот обратите внимание, со стороны клетки все-таки придерживает руку оппонента Иса. И тем самым ему в некотором смысле мешает. Там, конечно, лучше такой ключик использовать специальный борцовский, когда отжимается рука. Но, видите, этого тоже оказалось достаточно. Сразу же слева заряжает Сакилаев. Надо набирать преимущество, конечно.
Так, есть Хороший несколько ударов. удар от Исакилаева. И есть заправленные ноги, обратите внимание. Это резко повышает шансы на успешно проведенные приемы добивания. Очень тяжелые удары наносит Исакилаев. И маунт. Ну, надо, конечно, реализовывать эту позицию на 100%. Есть еще время для конца. И тут очень тяжелые удары, один за другим. Заставляет развернуться, спину отдать соперника. Исакилаев. Да, не позиция Фанера, конечно. И растягивает сейчас, пытается, по крайней мере. Еще 2, 3, 4, чего там, подбородок он выцеливает. Но руки. обратите внимание, Магомед Мурад в целом показывает, что он боеспособен. И да, положение тяжелое, но как бы рабочее. Очень здорово держит удар Магомед Мурад. Да, молодец. Сейчас еще не соскользнут, потому что потные оба спортсмена. Попытка перехода на руку, но, видимо, уже такая. То есть терял позицию и захотела хоть что-то сделать. И вот она попытка уже снизу Неудачно. попробовать этот рычаг. Зря показалось неудачно, но тем не менее вот этот промежуток времени, когда забрал. Исакилаев вышел, да, из удушающего приема, он очень много ударов нанес. Да, я думаю, даже это, в принципе, то, что может склонить как бы судей да, его. в принятие решения, что именно он этот раунд выиграл. И очень многие бойцы, вполне возможно, уже бы поплыли в такой ситуации. И бой был бы остановлен. Но здесь- Мурад Хасаев очень себя стойко и мужественно проявил. Здесь красавцы, здесь интрига продолжится. Так, бум. Ух ты, здорово. Собственно, побежал сразу отбирать свое преимущество назад. То, которое было в начале первого раунда. Фронт-кик от Магомеда Мурада. А Иса, мне кажется, И сейчас... посмотрите, как Иса ответил навстречу апперкотом, хотя именно тот же удар планировал Магомед Мурад Хасаев. Из-под склад, попытка перевода. И даже перевод. Удачно, да. Ну, сэндаисты, они шикарно владеют этой связкой удар-проход. Или даже, точнее, перевод, потому что там у них много интересных вариантов для каких-либо действий. И занимает позицию сбоку. Очень хорошую позицию для приемов, для расстрела. Будет пытаться, конечно, наверстать упущенное в первом раунде. А отыгрываться-то, в общем-то, надо. И сейчас в боковом контроле находится Магомед Мурад Хасаев. Можно по коленям и попробовать поработать по корпусу. Интересно, что тоже не спешит. То есть понимает, что здесь контроль, терять ни в коем случае нельзя. Не спешит в том плане, что не собирается сейчас вот прям сразу кидаться в маунт. Сначала размягчает ударами. И это очень разумно. Потому что такое количество боев потеряно просто из-за того, что спортсмены резко, как только вот увидели, что есть возможность, прыгают в маунт. И из-за этого оказываются сброшены, потому что соперник снизу еще свежий. Очень тяжелое колено было по корпусу. Сейчас плечом так вот наслаивает удары Магомед Мурад Хасаев.
еще один. Слева хороший. Пока что мы не видим никаких попыток Исакилаева что-то придумать, сделать свип. Ну или таких существенных, которые можно было бы заметить. Ему сейчас нужно, конечно, подкопить силы для какого-то решительной попытки выхода отсюда. Так, работа плечом, обратите внимание. Тоже не так давно она вошла в оборот. Обычно ее используют как у сетки, но здесь мы видим тоже, почему не побить плечом. Ну да, вот они удары наслаиваются. И вот посмотрите, левый сейчас как зарядил. Очень неплохо Магомедмурад Хасаев. И снова вот плечо в деле. Да, ну, собственно, все примерно та же картина. Чувствуется определенный опыт у Магомедмурада Хасаева, который подсказывает ему, что все нормально, все идет на тебя, потихонечку набирай, работай. Второй раунд он пока забирает однозначно. Если не будет каких-то удивительных сюрпризов, то я думаю, что мы увидим раунд под номером 3, где снова будут новые шансы у обоих спортсменов. Но сил, конечно, побольше будет, вероятно, именно у Магомедмурада. Ух, еще один хороший заряженный удар от Магомедмурада. Вот что значит опыт, мастерство. Посмотрите, казалось бы, Исакилаев там в шаге от победы, а вот так вот перетерпел, переждал. Соперник выдохся. Ну и сейчас уже прагматично, грамотно работает Магомедмурад. С 20 секунд до конца. И не кидает лишних ударов. Вот он, когда видит возможность для удара, тогда и накидывает. Причем он работает так вязко, вроде не спеша, не еще что-то. И тем самым расслабляет внимание, отключает внимание оппонента. А потом раз, наносит уже акцентированные удары. Опыт, какая-то любительская база и большой, видимо, спарринговый тоже опыт. Дают правильные подсказки. Ну, собственно, получается, единственный тяжеловес сегодняшнего вечера — Селимгерей Расулов. Возможно, ему просто не нашли сегодня пары. Кстати, давненько мы его тоже в клетке не видели. Ну, будем рады увидеть. Это безусловно. Он настраивает своего спортсмена. Интересно, является ли он здесь тренером или просто товарищем по оружию, более опытным, который подсказывает. Если тренером, то тогда можно понять, куда он потерялся в последнее время. Снова поддавливает сейчас Магомедмурад. Отвечает Исакилаев, но тут же доход. И сечка, кстати, обратите внимание. Да, посек он этим ударом. И несет свой угол. Слушайте, второй раз мы уже видим сегодня, когда спортсмен демонстративно относит в свой собственный угол. И, кстати, в этом есть смысл, потому что не так проще можно слушать. Да, потому что чужие угловые, они довольно сильно могут отвлекать и мотивировать твоего оппонента, а эти мотивируют тебя.
Но сейчас у Исакилаева есть возможность по сетке попробовать подняться, которой у него долгое время не было в предыдущем раунде. Вот смотрите, после А вот побед здесь- Хабиба стала да. модной вот эта тема захвата ног в позиции сверху. Ну как он, мало кто эти ноги уйдет. Нет, я не видел, чтобы у кого-то так же хорошо получалось, поэтому подражание как бы есть. Но здесь, видите, даже и не пригождается, потому что сразу сел маунт, потом вот сейчас уже за спину. Ноги заправлены. И растягивает спину сейчас. И Ой-ой-ой, удар, всё. всё. Ух ты. Так, а вот это уже нехорошо, конечно. Ну, его понять можно, Понять можно, но потому всё-таки просто предыдущий рефери не был в этом бою последовательно. Да, Он рефери сам это это- спровоцировал. ну, как бы на судью прыгать все равно тоже нельзя. Нельзя, ни в коем случае нельзя. Мы ни в коем случае Исакилаева не оправдываем, но именно своими действиями он был непоследователен. В подобной ситуации в первом раунде он поединок не оставил, а здесь прям уж поспешил. Ну, кстати, интересная мысль, да, с этим я могу согласиться. Но я думаю, что в первом раунде мог более активно сопротивляться его оппонент, и видно было, что у него есть запас сил. А в этой ситуации Ну соперник да. оказался очень уставшим. Логика в этом тоже есть. Но Поэтому- в любом случае поединок остановлен, решение вряд ли будет изменено, и вполне возможно в адрес Исакилаева будут применены санкции какой-то лигой. Ну, в любом случае, да, не нам сейчас уже с этим разбираться. Мы в любом случае поздравляем Магомед Мурада Хасаева с этой победой, и всех Билаеву, конечно же, больше терпения и скорейшего возвращения. Ну и мы-то бывали свидетелями более жестких разборок с рефери. Как раз недавно даже пришлось прыгать в ринг. Одержал